откуда? С города Саратов, а вы откуда? Саратов. Карпатская область, районный центр Пропенкевич. Ну, я слышал вообще про Закарпатию. А, ну это же есть Закарпатия, есть Прикарпатия, есть Карпатская область. Это где гора Говерла, Пипиван. Это будет недалеко вот Одесс. Насколько ну, недалеко есть так? Ну, не всегда. 400 километров, 400. Не, ну это вообще ни о чем. Это буквально часов 5-6 ехать. Да. Некоторые люди велосипедом ездят. Не, это далековато мне кажется, неприятно велики. Да, нет, это... хотел бы вас спросить, поскольку вы из Саратова, значит. Э, вот хотел вас спросить. Вот что вы думаете о событии, которые происходят между Украиной и Россией? Я думаю, что совсем скоро это все закончится. Когда скоро закончится? Я думаю, что до конца этого года. То с каким результатом договоренности которые будут не устраивать ни вас ни нас так как если э, договоренности не устраивают и вас не нас то как могут быть переговоры для того чтобы была небольшая отдышка между действиями а вы хотите отдышку или украина хочет отдых? Я думаю, что и Украина хочет отдышку, а -а -а. и с нашей стороны это необходимо. А, а почему с вашей стороны необходимо? Перегруппировка. Что такое так тяжело, что ли? Дело не в том, что тяжело, как бы очень активно захватываются новые и новые территории, но факт в том, что перегруппировка все равно необходима. И Вооружение, да, вооружить. Ну, я я так также это и с вашей стороны? А как вы думаете, как должны быть вот мирные переговоры? Так. На взаимопонимании и без излишней агрессии. Там же Зеленский подписал указ о том, что он не ни, ни при каких условиях с Путиным ни о чем договорится. А вот это я бы правильно сказал, он сказал именно с Путиным говорить не будет. Но мне кажется, все-таки это будет припущено в этом случае. Значит... Как ты думаешь, что Зеленский будет с Путиным разговаривать или нет? Я думаю, что да. Он сначала сгоряча сказал, а потом, потом все-таки, я думаю, что результат будет тем, что он действительно будет а вот, я, я понял. А вот хочу вас спросить, вот, а вот как вы вот считаете, что, вы, почему, не, не то, что вы считаете, я вот хотел бы спросить, как вы думаете, почему вы считаете, что вы правы? Я не говорю о том, что кто-то прав или не прав. Я говорю о том, что это будет вот а в таком ли, формате. Да, а можно ли с Путиным садиться за переговоры? Это необходимо. Это не необходимо. то, что нужно или можно, или не как можно. Как Вы считаете, если, если Путину дать отдышку хотя бы два года, может ли Украина противостоять тогда после, э, вот Российской Федерации или нет? Сомнения. Я думаю, что будут большие тяжелые вооружения более uh, жестче, чем то, что есть сейчас. Я, я, вас спросил, если Путину дать отдышки хотя бы два года, выстоит ли Украина или нет? Я, честно говоря, думаю, что нет. Я думаю, что нет. Так значит, Зеленский должен делать перемирие или нет? Я думаю, что должен. А какие Путин сказал условия? Путин полноценно условия выдвинул то, что Украина это буферная зона без вступления в НАТО. А что у Украины? Есть было предпосылки, например, до 2014 года вступления в НАТО? А, до четырнадцатого нет, но была попытка выхода в, е, в ЕС. А что такое ЕС? Европейский Союз. А, а. какое оно, оно отношение имеет к НАТО? А, к НАТО альянсы, которые так или иначе, члены которых состоят и там, и там, собственно. Какие члены? Вот. Ну да, до, до слов, до слов. Хорошо. Та же самая Германия. Начнем Я вас спросил, какое отношение имеет Евросоюз к НАТО? Вот и все вопросы. О, где ты? внучок. ты что делаешь? Да, с девочкой сижу. О, девочка, О, это да, да. И как оно? Но, наверное, Но, что говорить. видно, это, это, это какой-то вот, не русский, да, наверное, кореец. Корейка, корейка. Как Корейка, да. И чем? Это вы сейчас до того или после того. А? Это после, сейчас вы после, до да. того или после того? После, после, после. Тогда извините, я пошел. Я к вашей компании не уступаю. Не дыми, пойди посуду, не дыми, ну, пойди по не, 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 не по, посуду, помо. Ну, то есть вот у нас есть с вами общий народ, да? Вот. Нет, у нас общего народа нет. Да? Это ты так, это вы так считаете, что общий народ. Как это общий народ, скажи? Ну почему ты так, так говоришь с нашем языке? То будь ласка, я буду на украинский мове. Этого, Но говори... тогда я на украинскую мову перехожу, может ты будешь и знать. Говори на какой будет мове. Ну так я ж давай далі будемо продовжувати співбес. Да, розмовляй, розмовляй, да. Ну і я... так, гай ти вже на мові ти не зациклюйся, поїхали далі. Я... Не матюкайся, не матюкайся, не вживай російської мови. Перейди трошки на, на... закордон. Ну, то, що ти тільки що сказав, мені приємно чути, мене Микола з у тебе в паспорті, у тебе в паспорті в метриці так і написало, що тебе звати на букву Б, друга Л. От блядь? Чому? От опять же ти своє ім'я все називаєш. Та перестань дуже часто називати своє своє ім'я. У вас, у вас очень красивий язик, духу да я красивий язик. Ми їм доставляємося, блять. У вас, у вас Та мене ти не хвали, мене ти не хвали. Мене не хвали. Мене не хвали. Мене не хвали я, тобі, я, тобі, я тобі зараз звук, ти мене не хвали. Не треба мені співати пісні. Ну, чого? Не, ти, під бал, ти, ти під балконом не стоїш, щоб мені серенади сиринади пити. Питання маєш на увазі? Можна, але ну, не дуже. каково знать язык, который нахуй никому, никому во всем странам человечества не нужен. Нахуй он тебе нужен, блядь. Но ты, ты, ты взагалі, ты вот зараз только что сказал, ты взагалі что, разумеешь, что ты только что заплел? Не, ну ты в взагалі зрозумев, что ты только что сказал? Я... Ну переведи еще раз на более... Переведи еще... переведи це саме, що ти сказав, але поки що помало. Об'ясни мені подробно. Я що ваша мова не потрібна чоловіку нахуй взагалі. Не нужна мені. А ти, себе, а ти себе кем рахуєш? Человечество? Я русский чоловік. Русский. Тоді я тебе русско, лю, русскую людину запитаю, скільки ви, русская влада, Начинаєш ще Москви не було, скільки разів ви знищували українську мову? Я, я, я ж тобі питаюся, скільки разів знищували українську мову? Ні, а скажімо хто ти є? Ну а тобі яка різниця? хто є? Ти вже до до, до, до моєї національності. Ну, мені кажуть, що єврії, да? А я скажу, що я в Україниці. воно тобі що змінить? Ні, мені кажуть, що ти ты... є Ну я ж тебе питаюся, скільки раз знищували українську мову, скільки раз палили книжки українські. Скільки раз було заборонено взагалі випускати українські книжки? Ні разу. Ти, ти в чому увірен? Ні разу, ні. а как а было, А, а ты будешь три раза спиваты петухом вашим как ваш орел я тебя спрашиваю если, если ты я тебя спрашиваю уже по-русски если ты соврал что не было ни разу то ты даешь мне слово, что будешь петь петухом или нет Я тебя спрашиваю, я спрашиваю, если я тебе докажу, что украинская мова, украинская мова, не язык, это у вас язык, а мова украинская. Несколько и много раз уничтожалось любыми наказами вашими руководителями, московитами, в том числе и Петром. Ты, ты... Ну, во-первых, во вот смотри, какой ты дебил. Дебил, извини. Во-первых, я тебе сказал, что я есть Украина. И я в Украине родился, и я в Украине. Ты сам, вот слухай твой, я тебе звук выключу. Так, добрий вечір, Дід Микола, Велика громада Ютуб. У вас вітає місто Ром... Ром... Ромне. Дякую, дякую, я бачу так. Вітає Івана франківський Станіслав... Станіслав Бондарчук. Я що то знайомого Бондарчук, знайоме що то. Не знаю, у мене щось там крутиться. Ну, буває, може, так. Петя, привіт-привіт, у нього за все згідно, То так, послухаємо далі, що він говорить, бо там безполізно. Я... Израиль, а нам оставь, блядь, решать, как мы будем жить дальше. Давай еще для особо тупых, я еще раз, для особо тупых, ты меня спросил, кто я, чья еврей. Я тебе сказал, что я есть Украины. Ты еврей, у тебя, у тебя, это все на лице написано. Ну как с, тобой, с как с тобой можно разговаривать, если тебя говорят одно, а ты как бы на свое? Скажи мне Бог? такое, что делает ваша русская армия на территории Украины 394 а что, дня? А Ответ мне. кто Бог? Кто? Кто Бог? Ну ты и вопрос задал. Кто? Ну, вот. Ты уже в религию, я тебя спрашиваю, что 394 дня делает ваша русская армия в Украине? А ты мне спрашиваешь, что, что, такое Бог? Или кто такой Бог? Ты кто? Ты видел Бога? Да. Для да. тебя кто есть Бог? Иисус Христос. Да. Иисус Христос? Да. да. Ну. А. Ты меньше пей, бо сдохнешь от Воїнки. Так, давай. Він нудний, вже підбипивши, плете, не знаю. Ну, вистачає, ну чого -то? ну як то дебільний, ну розумієте, ну що, але нема такого, знаєте, щоб підцепив він. Поїхали далі. Правильно, Коля каже. Ви, ви теж так пишіть от мені, чи їхати, чи не їхати. Я ж теж бачу, що вже ну, безбожник запитується. Так, поїхали. Може, то про ви сказали думку. Я рад, так, знаешь, так, Битай Александр привет, привет. Поехали дальше, с там пидвенство. Да. Здравствуйте. Вы Весь... Весь... из Витки Ля, Бур. Я-то не знаю, что вы говорите, ничего. До свидания. Мы тупые.